Привет! Мы снова в пути и едем мы сегодня в поход на Appalachian Trail без ночевки. Будем гулять. Сегодня я хочу попробовать развести костер без спичек. Будем крутить палку, пока она не задымится. Ну и в общем остальное все по ходу, полная импровизация. Поехали! Забыл права. Вообще надо с вечера собираться. Закрутился с утра. Вот всегда так, когда начинаешь опаздывать, начинаешь торопиться, что-нибудь обязательно забудешь. Иру высадил в магазине, пока он там сейчас купит овощей до хлебушка. А я быстренько сейчас смотаюсь домой, возьму права. Мы вас поймали вовремя. Вот она, семья путешественников. Здорово. Мы думали, что вы уже рано приехали. Привет! Мы думали, что, как и всегда, нас сидишь и ждешь. Яблоками идут. Алиса, привет. А я звоню всем, ни у кого сети нет. Да, понятно. Класс, ладно, пошел я тогда тоже собираться. Наши пожитки сейчас раскидаем все по портфелям и пойдем вперед. Как я уже говорил, сегодня буду разжигать костер без спичек или зажигалок. Всегда хотел попробовать, все не было случая, как будто бы. Сегодня решил, что этот случай я себе предоставлю. Поэтому я вот насобирал маленьких веточек. Сейчас еще что-нибудь подсоберу. Здесь потому что солнышко открыто, все сухое. Сейчас дождемся всех остальных. Пойдем к водопадам. Табор загрузился. Просто хочу показать Стасика. На 5 часов идем. Просто погулять. Я пошел. Я хотел рассказать еще немного. How you doing? Thank you. Короче, они чуть в шоке, как люди идут поход. Мы находимся непосредственно на Appalachian Trail. Я хотел чуть-чуть рассказать, что это такое. Это пешеходный маршрут. Находится он в Северной Америке, на восточном его побережье. Ну и проходит, соответственно, по Апалачинским горам, если их можно так назвать. Протяженность его 3000 километров. И чтобы пройти полный маршрут, занимает примерно от 5 месяцев до года. В зависимости от того, каким темпом ты идешь и какие у тебя вообще интересы на этом маршруте. Идея Апалачинской тропы возникла у лесника по имени Бентону Маккею после смерти своей супруги. Пересекает 14 штатов. Мэйн, Северная Каролина, Джорджия, Нью-Гэмпшир, Нью-Джерси, Нью-Йорк, Пенсильвания, Теннесси и заканчивается она в Западной Вирджинии. Он решил сделать такую тропу, и вначале она шла, по-моему, через штат Нью-Йорк, и после этого начали к ней присоединяться другие штаты, и это было в 1921 году. Для чего камень? Я его уже подготовил, я нашел камень с маленькой выемкой. Желательно взять камень не сильно прочный, чтобы можно было в нем выдолбить вот такую вот лощинку. Мои практические наблюдения. В камне должна быть отверстие еще глубже, чтобы вторая часть палки упиралась сюда. И когда мы соберем эту полную конструкцию, чтобы она отсюда не вылетела. Теоретически пока это все работает. Сейчас будем подходить к практике. В общем, я себе дома сделал заготовку, взял такую палку сухую, потому что ночью был дождь, и снег, что-то обещали. Проблема найти сухую дощечку, чтобы развести, а может нет, никто не знает. Но я, в общем, перестраховался, взял палочку такую специальную, чтобы тоже не мучиться. Но это я только что вырезал. Настругаю опилок, и все начнется. Не хочу сказать, что я какой-то там профессионал, лесной житель, просто любопытно. Всегда смотрел, как люди это делают, у них это получается, и мне всегда хотелось попробовать. 2,5 часа или 3, честно, 3, и у меня только-только пошел дымок. Это не просто там тянуть, толкать веревку или палку, это некая медитация. Недостаточно быстро крутить, недостаточно слабо крутить. Вплоть до того, что даже дышать здесь правильно нужно, потому что это дело нелегкое. Привет! Пришла помочь. Хороший. Продолжай. Решил прервать эксперимент, устал, надо чуть-чуть отдохнуть и с новыми силами приступить к второй попытке. Я думаю, что еще час и она загорится.
еще чуть-чуть. 5 минут отдохну и пойду пробовать разжигать костер еще раз. У меня помощник Адам. Ну что, получается? Только выпалить. Надо еще меньше скомкать, чтобы совсем маленькие были. Я, наверное. Все, очередной помощник сдался. Эксперимент продолжается. Не стал делать никаких красивых подстав, у меня разжечь костер не получилось с помощью палочки, вот такого лука и веревочки, как вы видели. Дым был, огня нет. Выводы такие: надо больше внимания уделять правильным инструментам, какими вы пользуетесь, и почитать технику переноса вот этой самой искры в этот труд, в котором огонь должен разгореться. Так что оставим этот эксперимент на будущее. Я думаю, что обязательно я это сделаю. Не с первого раза, но ничего. Это опыт, и классный и позитивный опыт. Смотрите меня, подписывайтесь, ставьте лайки, заходите ко мне на страничку ВКонтакте, на мой Facebook. Вся информация под видео. Лу! Потеряли собаку. Ищу. Короче, пока в гору поднялся, вообще еле дошел. Лу! Лу! Нашлась собака, Лу. Он хороший, прибежал такой. Нашелся пес. Лу, пошли. Пойдем сюда спускаться. Лу, не убегай далеко, отойдите. Встреча с хозяином. Да, она меня нашла, наверное. Ну, я шел, кричал. Взял с собой кусочек мяса, думаю. Но если прибежит, не моя собака, думаю, не пойдет, может. И что-то я кричу, прошел. Оборачиваюсь, никого не было. Еще раз оборачиваюсь, она уже вот так стоит. Написано геокэш. Люди мне объяснили, что здесь такая есть игра. Где-то в лесу или где угодно оставляют деньги или какой-то сюрприз в коробке. И дают ее координаты, и ты можешь ее найти. Так вот, друзья, кто-то опередил нас. Так что будем внимательней с такими коробками, на которых написано геокэш. Коллективная бай. Пока!